На сцену приглашается Анна Храпун. Учитель Чурзина Полина Евгеньевна, концертмейстер Зеленская Ольга Дмитриевна. Ходила Кэт, от солнца нежно грела и тихо песню пела пушистая красавица Кэт. За ней наблюдал старый дог, в бинокль наблюдал старый дог. Он ненавидел кошек, мышей, сороконожек, но прыгнуть с балкона не мог. Путь совсем не близкий, я учу английский, познавая мир едва. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вот такие там слова. А вот идет в портфеле мальчик-бой. Он самый стильный в классе, он ковбой. Он был бы суперменом, для всех людей примером, но мальчик наш пока лишь не тобой. За мальчиком следил строгий Йорк, как детектив следил строгий Йорк. Очки она надела, кому какое дело, следила, чтобы мальчик в школу шел. Путь совсем не близкий, я учу английский, познавая мир едва. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вот такие там слова. Но вот случилась страшная беда. Вдруг прыгнул тот с балкона, и тогда Кэт громко закричала: давай дружить сначала, не будем больше драться никогда. И добрый мир мелодию свою им наиграл, и я ее храню. А бой и Йорк смутились, и вмиг они влюбились, в английский напевая I love you. I love you, английский. I love you, английский. I love you, английский. I love you. Анна